Итак, видеообзор доделанной квартире на Жигулиной роще. Стены под покраску, подвесные потолки. Мебельщики доделывают мебель. Здесь пол плитка, теплые полы. Подсветка скрытой картины. Стены тоже под покраску. Балкон, версальская штукатурка, такой вот угловой балкончик. Выключатель проходной с терморегулятором. Здесь мы свет включаем.
А здесь выключаем. Еще раз включаем. Вот и кухня. Работают мебельчики. Одна зона разбита. Стены все под покраску. Тоже скрытая картина.